краю деревни старая избушка. Там перед иконой молится старушка. Молится старушка, сына поминает. Сын в краю далеком родину спасает. Молится старушка, утирая слезы, а из глаз усталых расцветают грезы. Видит она поле, это поле боя. Сына видит в поле павшего героя. На груди широкой запеклась рана, жали руки знамя вражеского стана. И от счастья с горем вся она застыла, голову седую на руки склонила. И закрыли брови редкие сединки, а из глаз, как бисер, сыплются слезинки.